Вы когда-нибудь ели питу? Это почти как шаурма, только легче и греческая. Пекла питу впервые на закваске, видео, как я ее делала, есть в профиле. Начинаю с маринада. Куриное филе или бедро без кости замачиваю в соевом соусе, добавляю немного молотого перца. Пока мясо маринуется, я нарезаю овощи, огурец, помидор, также добавляю молодую капусту, она даст приятный хруст. Ну и конечно же греческая пита не обходится без соуса. Его основа это греческий йогурт, можно взять сметану. Добавляю еще немного майонеза, мне так захотелось. Это не обязательно. Дижонская горчица, пучок укропа, супчик чеснока, соль и перец по вкусу. Перемешиваем, соус получается ароматный, свежий и летний. Начинаем собирать. В карман питы сначала щедро кладу соус и размазываю его по стенкам. Потом обжаренную курицу, следом овощи, огурец, помидор, капуста и еще немного соуса сверху для баланса. Получается, ну очень вкусно, освежающе, сытно и легко. Идеальный вариант для жаркого лета. Обязательно попробуйте.